Господа, неожиданно экстренное включение. И это тот редчайший случай, когда экстренное включение – это хорошо. Мы не могли долго найти компанию, кто совершит же наш следующий необдуманный шаг. Вот просто все заняты, очередь, но вы понимаете, с бухты-барахты. Такие процессы, они не делаются в формате «приезжай, мы как раз свободно тебя ждали, вот наши 2 подъемника и 3 человека, пожалуйста». Это требует времени. И я уже позвонил в Гараж 13, позвонил там всем своим знакомым людям. Я знаю, что есть Денис Роше, человек, который сделал двигатель к УАЗику и много еще чего.